Всем привет! Добро пожаловать на мой канал. Сегодня по традиции у меня новый хобби-влог. Кому интересно, оставайтесь со мной, приятного вам просмотра. У меня сегодня Ханна Карлсон «Дневные грезы» по плану. И я уже выбрала для себя иллюстрацию. Сначала я раскрашивала ее не по порядку, потом что-то поддалась общему веянию и стала раскрашивать по порядку, но сейчас я поняла, не хочу я так делать, и выбрала для себя вот эту иллюстрацию. Так, сейчас минутку, я тут сухую пастель протру. Мне казалось, что я все вытерла. В общем, будет у меня такая иллюстрация. Фон я, скорее всего, здесь сделаю гуашью. Скорее всего, вот пастельной гуашью. Ну, а может быть и не пастельный, кстати. Вот. Может быть, для разнообразия возьму что-то другое. Просто обычный набор, не пастельный, но буду также использовать белую. Но начну по традиции с листочков, цветочков. А может быть нет, наоборот стоит сделать сначала фон. Ладно, сейчас я подумаю и к вам вернусь. Пока что я взяла гуашь, вот эту достала, гамма. Тут 21 цвет. Сейчас буду выбирать. Ну а то что-то я, когда делаю фон, что-то все пастель да пастель. Выбрала я для себя уже цвета. Решила взять желтый, синий, потом вот такой вот цвет, еще вот этот и белый. Я не знаю, что получится, просто хочу поэкспериментировать. Вот. Не знаю, как получится, так и получится. Сейчас подложу. Тут у меня пакет. Это блокнот у меня был из Fix Price. Вот я блокнот вытащила, эту положу вот так. Вот. Ну, потом мне просто неохота доставать какой-нибудь лист. Ладно, я сейчас открою все баночки и приступлю к раскрашиванию. Я просто сегодня утром встала и доделывала вчерашние иллюстрации. Вот, там всякие удивительные цветы. Все доделала, записала. И с чистой совестью можно приступать к чему-нибудь другому. Вот. Ладненько. Так, и где наша совушка? Совушка у меня вот здесь с водой. Вода еще чистая. Ну и возьму кисточку. Но кисточку возьму все-таки ту свою прежнюю. Хотя не знаю, может быть, еще посмотрим. Опять же, все по обстоятельствам. Самое главное, с чего бы начать. Ну, наверное, я начну с фиолетового. Так, а я под тот лист все подложила, да. Вот, начну с фиолетового. Я не знаю, как бы, чего я в этом влоге успею показать, чего не успею. Может быть, сниму его не одним файлом, а несколькими. Потом смонтирую. Я как-то последнее время, можно сказать, одним файлом снимала. Ставила на паузу, раскрашивала, потом снова нажимала play. Посмотрим, как в этот раз. Ну, мне еще просто нужно по делам сходить. Вот.
Так. Вот этот цвет. У меня как-то особо никаких таких тут идей нет. Ой, да, прикольно. Ладно, потом вытрем, это не акрил. В общем-то, неплохой здесь переход получился, но, может быть... Я, кстати, не знаю, буду ли я использовать желтый. Не, может быть, где-то и буду я... А, да, буду точно. Буду. Не просто так я его достала. С этим фоном вполне себе можно заморочиться. Может быть, ничего и особенного не будет, но... Хотя иногда, когда вот планов нет, бывает что-то хорошее получается. Ну, гуашь для меня, я уже говорила, в отличие от акрила, конечно, чуть проще все. Но все равно я как-то не особо дружу. Ну, наверное, нет опыта. Буду почаще делать фоны. Может быть, и как-то будет лучше. Всему надо учиться. Постепенно. Все с опытом приходит. Ну, где-нибудь хотелось, наверное, может быть, и синенького добавить. Давайте здесь начну добавлять. Там посмотрим. Да, вполне можно. Так, я надеюсь, вам видно. Ну, кстати, я сейчас так посмотрела, как все это выглядит на камере. В жизни гораздо аккуратнее, ровнее. Так что, в общем-то, все в порядке. Получается нормально. Мне еще нравится то, что гуашь все-таки такой, ну, это не засыхает, как акрил, что потом не свезешь. С этим тут попроще. Так что учиться как раз гуашью очень даже хорошо. А вчера погуляла замечательно. Да, наверное, по моему голосу и настроению этого не совсем скажешь, но погуляла я, правда, хорошо. Было, конечно, скользко, вот. Поэтому я прошла не столько километров, как обычно. А, кстати, я же смотрела в парке, сколько я прошла, но я абсолютно не смотрела уже дома. Надо сегодня посмотреть, потому что, может быть, я и нормально погуляла. Заходила в магазин иголочка. В Леонардо не пошла, а вот в иголочку заглянула, сделала некоторые фотографии. Ну, просто я там новые ниточки нашла. Вот, но я приценилась в плане цен в Леонардо на то, что на одинаковый ассортимент. И поняла, что вообще Леонардо гораздо более дешевый магазин. Вот, ну, а, соответственно, есть смысл и остальные нитки, если их нет даже в Леонардо, да, но они наши, российские, поэтому просто стоит поискать где-то еще. А уже потом, если что, брать в иголочке. Тем более, я не знаю, может быть, у них тоже какие-то есть скидки, бонусы, карты. Надо это выяснить, потому что я в иголочку, по-моему, один раз за всю жизнь заходила, покупала там на термо, ну, переводную картинку или как, нет, такая
картинка, которую надо утюгом приклеивать. Вот. Я, кстати, так ей не воспользовалась. Ну вот как-то так. Да, наверное, у меня влог будет состоять из нескольких файлов. Буду в течение дня подключаться. Во-первых, для разнообразия. Ну и во-вторых, потому что будет неинтересно, если я тут буду показывать на камеру, как я до бесконечности закрашиваю этот фон. Поэтому я, наверное, буду делать включение, потом что-нибудь пораскрашиваю на камеру карандашами. Это, мне кажется, будет значительно лучше. Желтый где-то, наверное, посерединке, может быть, будет. Доделала фон. Сейчас все это будет сохнуть, а я пойду по делам. Потом вернусь, сделаю включение, ну и уже пораскрашиваю непосредственно саму иллюстрацию. Вот пусть пока все сохнет. Ну, может, потом еще где что подправлю. Сейчас вот, потому что еще в некоторых местах довольно влажно, поэтому сложно сказать. Ну, в общем, такой фон. Не знаю, наверное, может быть, стоит вот здесь вот где-то что-то еще добавить или водой пройтись поровнее, потому что вот здесь было неровно, я прошлась влажной кисточкой и вроде как стало лучше. Да. В общем, это пусть, короче, сохнет. Тут я, конечно, совсем по-другому наносила все. Я уже снимаю на следующий день. Я вчера за кадром вот это еще пораскрашивала, но снимать не стала, потому что, ну, сложный у меня был вчера день. Ничего плохого, просто он был очень сложный в плане самочувствия. Вот. Видимо, тоже все на нервной почве, скорее всего. Я вот здесь вот гуашью обвела белый контур. Мне так гораздо легче. Я это делаю вот такой вот кисточкой из набора вот картины по номерам. Вот это карандаши все Браубер-карт, то, что мне Оксана дарила. Вот эти точки я сделала маркером из Fix Price Metallic. В общем, сейчас я немножко подзаряжу телефон, вернусь к вам и уже немного пораскрашиваю на камеру. Вот. Ну, вчера я просто еще ходила по магазинам, потом пришла, не знаю, в общем, да, были неприятные такие моменты, но все уже наладилось, все хорошо. Вот, но вчера у меня просто уже не было никаких сил снимать. Я так вот, была какая-то свободная минутка, когда-то мне было полегче, я садилась чуть-чуть, раскрашивала, ну, в общем, как-то так. К слову сказать, фон мне вполне понравился, устроил. Ну вот я сейчас только вижу, что вот тут надо чуть-чуть подправить, и может быть слегка вот здесь. А так, в принципе, я довольна результатом. Ну, хотя бы что-то новенькое. Понятное дело, не шедевр, но, в общем-то, я и не обещала шедевров. Телефон подзарядился. Пока он подзаряжался, я еще немножко пораскрашивала. Ну, а теперь буду раскрашивать вместе с вами.
Карандаши, как я уже говорила, тут ложатся очень хорошо. Одно удовольствие. Вот здесь вот гуашь, я не знаю, видимо, смешалась то ли с карандашами, то ли с фоном, но получилось не чисто белое. И это тоже хорошо, потому что не всегда как черный, так и белый контур смотрится хорошо, а так вот получилось что-то такое нейтральное. С удовольствием я эту иллюстрацию крашу. Знаете, если я бы вчера вот все было бы прям хорошо, как вот шло бы по плану, ну, было бы нормальное самочувствие, там все дела, я бы уже вчера эту иллюстрацию закончила, и хобби-влог, в общем-то, вчера бы завершила снимать. Но для меня это не критично в плане съемок, потому что я вообще наперед поснимала, поэтому у меня есть видео и в запасе, и выходит ежедневно. Просто имеется в виду, что уже все бы это было вчера закончено, потому что очень все это легко идет. Мне просто хотелось именно пораскрашивать на камеру. Я бы даже, наверное, в своем вчерашнем самочувствии немножко еще бы пораскрашивала, может быть, даже в кровати. Но сил не было на съемки. А именно хотелось все-таки логично хобби-влог завершить. Так, сверху я, как водится, все вот, пройдусь желтым. Мне так нравится. Еще так классно. Здесь такое шершавое, а тут глянцевое. Когда натру, будет еще лучше. Ну, наверное, тогда я еще пораскрашиваю один листочек. Ну, я уже как привыкла, так и раскрашиваю. Вот. На улице реально весна, не только календарная, но и в принципе. Ну и надеюсь, я сегодня прям в плане раскрасок, да и не только, буду более продуктивна. Мне кажется, что уже где-то день, а я смотрю на часы, всего лишь 10:21. А я уже, в принципе, успела дел поделать, не по дому и даже не по Ютубу, но вот то, что мне как бы было нужно, тоже важные какие-то моменты, я уже успела переделать. Это хорошо. У нас там остатки снега, откалывают. Не, на самом деле снега-то еще достаточно осталось. Где его не убирали, имеется в виду. Вот где мы с собакой ходим, гуляем, там, да. Там, типа, такая территория, что ее никто не убирал. И сейчас вот все активненько убирают. Вообще, конечно, дел у меня масса. Вот эту иллюстрацию я сегодня точно даже сейчас и завершу. За кадром, конечно. Но прям сяду и уделю этому часик. Может быть, меньше даже, я думаю.
Не, ну, с контуром вот совсем, наверное, где-то часик у меня на это уйдет. Ну, я уже поставлю на полочку, буду понимать, что здесь у меня уже иллюстрация готова. Вот. Хороший эффект вот этот глянец с матовым, да? Она такая сразу объемная иллюстрация получается. Ну, вернее, не то, что объемная, какая-то вот такая. Ну что, я вот думаю, есть, наверное, смысл тогда уже эти два листочка закрасить, потому что вот эти я другими цветами раскрашиваю. Сами цветочки у меня, как видите, разные, в зависимости на каком фоне, чтобы это не сливалось хотя бы сильно. На улицу вряд ли я сегодня пойду. Вчера много ходила, сегодня совершенно не хочется. Охота посидеть дома и позаниматься какими-то домашними делами. Безумно хочется повязать, но вязать это если только вечером. Хотя это у меня прям тоже в приоритете. Ну, вот первое это раскраски. Потом, наверное, я сейчас чем еще займусь? Ну, смонтирую вот это видео, раз оно у меня получается не одним файлом. Потом мне нужно будет смонтировать 2 лайф-влога обязательно. Снять продуктовые пустышки и все выбросить. Потому что как раз вчера делала всевозможные закупки, много там упаковки. В общем, надо все это дело отснять и тоже загрузить. Ну и приступить, конечно же, к уборке. Что-то тоже поснимать для более разнообразного контента. Может быть, косметические пустышки какие-то накопились. Ну, они какие-то накопились, может быть, получится из них видео. Уходовая косметика на месяц тоже надо снимать. Так что работы много, и хотелось бы это за день сделать, чтобы к вечеру все-таки закончить с вязанием, потому что я много чего начала. Там нужно ниточки все эти закрыть, спрятать, как положено. Каждому комплекту, соответственно, недостающее доделать. Я вот несколько дней назад занималась тем, что скачивала на всякий случай с Ютуба вот эти мастер-классы, я рассказывала. Ну, а они в любом случае нужны, потому что, конечно, вот сейчас они у меня скачанные, да, но я все равно буду на Ютубе смотреть, потому что, ну, мне как-то это проще, чем на телевизоре. Вот. Ну и потом все-таки это благодарность людям, которые снимают такие видео, правильно, посмотрю, там, с рекламкой, со всем, чтобы, ну, это, я считаю, что это нормально. Вот. Но, тем не менее, иногда можно и на телевизоре посмотреть. Подключить съемный диск. Посмотрим. Так, ну вот, в принципе, листочки раскрашены. Я вот тут только упустила момент. За кадром я сделаю контур, как положено. Так, сейчас еще раскрашу пару листочков.
что-то они у меня для контраста более темные. Ой, вчера, короче, это было что-то. Мы пошли с собакой гулять. Ну, обычно его подружка поднимается за нами, ну, в смысле, моя подружка со своей собакой. Вот. Короче, мы все дружим. Так, я заговорилась и взяла вот опять по привычке этот карандаш, а мне нужен был этот. Ладно, это не страшно. Ну, так вот, а поскольку у нас делают лифт, мы спустились вниз. Я, правда, подруге своей сказала, говорю, Ушастик, как настоящий мужик, перепугается и захочет спрятаться за женской спиной. Так, в общем-то, и получилось. Он по-прежнему ненавидит лестницу, не в смысле, что ему лень спускаться, а потому что снизу вверх тянет, и поскольку у нас там всякие были моменты в подъезде, да, в разных квартирах, в том числе даже на нашем этаже там люди умирали. Вот. Он в каких-то местах вообще на лестнице перескакивает. На одном этаже он просто хотел остановиться, я даже не заметила, потянула. Он не хотел идти, он плюхнулся на брюхо и просто весь лестничный пролет ехал вот так на брюхе. А в другом пролете он просто встал, причем именно по одной стене, то есть вот, ну, если спускаться, то по правой стороне. Следующий лестничный пролет нормально, дальше поворачиваем, снова вот здесь он опять, тормозит. Уже его подружка Ника поднимается, смотрит на него. В общем, кое-как он. Я уже стала его позорить, говорю, ну ты что, совсем с ума сошел? Кстати, мне все равно нравится вот этот карандаш больше. Может быть, знаете, стоит и еще немножко вот сюда цвета вот этого добавить. Ну вот. В общем, мы спускались, это какой-то позор был на самом деле. И вот представляете, срок замены лифта до 30 апреля. Я вообще и не знаю, как мы будем спускаться, потому что это и стыд, и стрём, и я не знаю, как его тащить. То есть приходится тратить время на вот эти уговоры бесконечные. А я еще вчера в общем, этажом ниже потеряла перчатку, и мне пришлось уже, когда мы погуляли, спуститься, так он из квартиры вышел, так вот, из квартиры, вот у нас решетка такая, он вот так стоял, смотрел, а знаете, боялся ему вроде хотелось со мной выйти, типа же опасно, но страх его пересиливал, это вообще было что-то жесть. В общем, такая собачка. Смертью пахнет, все, не идет. Мы-то ничего не чувствуем, у нас все нормально, а он чувствует. И проблема сохранялась до 5-го этажа. Дальше он уже шел более смело. На 5-м он там вообще встал, не двигался. Ну, что будет, не знаю. Ну, явно опять что-то будет. Он еще ни разу не ошибался. Поживем, увидим. Пес очень какой-то такой чувствительный. Я уж его заранее пыталась настроить, но не знаю, никак у меня это не вышло, его настраивать. Ладненько, я буду это видео завершать. Если оно вам понравилось, ставьте лайк, подписывайтесь на канал и заходите в Инстаграм 3 семерки, рыжая 3 восьмерки. Благодарю вас за просмотр. До скорой встречи. Пока-пока.